Пила. Да, пила, острый нож. Нож для раскалывания штампа. Это черная голова, да. Вот, ну, будем сейчас показывать. Берется ножовочка острая. Обязательно спирт, где его 90% консервирует, если есть какая-то болезнь, а 70% именно убивает. Оп, вот срез. Сегодня у нас 9 мая. Вот мы так отмечаем так. праздник. Справляется все, ну вот так вот. Смотрим, что мы, да. Привет, друзья мои! Давно просили меня показать прививку винограда. Мы в гостях у Виктора Жуковского. Он обещал еще по весне нам показать это удовольствие. Точнее, нет, он обещал по осени это показать. Но осень была довольно затяжная, холодная, поэтому перенесли это все на весну. Поэтому вот сейчас мы у него в гостях и как раз покажем, как он это делает, как он прививает виноград. Смотрим. Вот мы в гостях опять у Виктора Жуковского. У него уже были на участке, он нам показывал, что у него растет, как происходит. И вот он решил нам показать, как делается прививка винограда в штамп. Сначала, наверное, начнем с результата. Вот это прошлогодняя прививка, да? Да, в мае в такое же время я делал. Вот это прошлогодняя прививка и вот такой уже результат. В этом году у нас будут уже ягоды, урожай. Ну, покажи, он, что даже он цепляется, он сам цепляется уже на свои корни. То есть он Да. сросся и вот цепляет и свои корни. И потом Пытается выйти на присыпаешь. собственные корни. Короче, ты просто будешь раскучивать немножко, не Да. давать его, чтобы он не переходил на Не, собственные почему корни. пускай переходит, без разницы. Ну, Ничего так же, наверное, не плохого. совсем правильно. Ну, будем А что на что посмотреть, прививал? экспериментировать. Это получается элегант на таежный ранний. Таежный ранний. Таежный ранний тебя не устроил каким-то Не образом? кислый, ну понятно, что если перебьет прививка, то... Это был технический, я что-то такое Да, учился. таежный ранний, технически он белый, коньячный считается. Ну, Мгм. я попробовал сезон, октябрь месяц, совсем никак. Не понравился. Да. Короче, решил привить. Ну вот кадрянка тоже рядом. Эта кадрянка была привита на Лидию. Ну тут уже и не видно прививок уже. Это уже получается ноябрь 19-го была прививка. В 20-м дал побеги. Вот. Вот они побеги были. Мгм. Ну а в прошлом году есть видео у тебя, мы снимали уже грозди. То есть полноценный. В этом году полноценный урожай был. Слушай, 100%. а где ты эту прививку вообще видел? Откуда ты ее взял? На ютюбе море. Александр Крот показывает много. За основу взял вот именно то, что у крота да, было. Да, основа у крота. Ну, еще многих тоже пересматривал. Ну, вот у И крота... нечто какое-то усредненное такое, да, взял? Нет, в принципе, там оно все одно. Более-менее Ничего. похоже. Да, да, ну там кто-то так делает немножко, кто-то так, кто-то почку по-другому режет. Ага. Кто-то над почкой, кто-то сбоку почки. Я делаю сбоку, чтобы клин был. Ну, сейчас покажем. Ну хорошо. На, вот. Давай, сейчас подготовили. В общем, ты избавился от нескольких тут сортов. Да, да. От кисляков. Ну, Это эти в том сорта, году как раз в видео выкладывали. Какой вот- там был сорт? Выкинул? Трещал. Выкинул, Надежда Азос я. или что-то? Ой, я выкинул продюсер. Я выкинул Чарли антрацит, выкинул. Вообще выкопал. Он не Потому созревал что- у тебя или что? Да. Чарли потрескался, полопался. Мало того, что и не было сахара. И этот самый продюсер тоже. Ну, продюсер не так сильно лопнул, но Мгм. это самое. Я избавил 15 сентября 14 брикс. Мгм. Ну, я считаю, что в Не- моих не условиях достоило. на юге, да, где-то на юге, где теплее, чуть больше тепла. У меня как бы, ну, зачем? Хочу показать. Вот инструмент это должно быть чистое все всегда. Ну давай, наверное, с инструмента. Да, Подготовили что? Пила. Да, пила, острый нож. Нож для раскалывания штампа. Это водичка делаю я с медом. Мгм. То есть, когда черенок туда бросаешь и штамп смачиваешь. Молоток, секатор, ну, шпагат. Ну и обычные салфетки Ага. для рук бумажные. Все. То есть, Всё ничего, да. Вот И хочу вот просто- это что за куст? Был. Это зилга была. Это была зилга, она 5-6-летняя. 6-летний куст, то есть, ну, 2 года никак. Мне нет сам. Но хочу просто показать такой нюанс, когда будете раскапывать. Вот я второй куст специально не обрезал. У вас будут верхние корни росяные. Не пугайтесь, просто раскапывайте дальше. И вот голова куста. Вот эту голову. Это надо- черная голова, да. Вот, ну, будем сейчас показывать. То есть, вот я там обрезал. Можно с этого куста начать, он более сухой.
Ну, смотри, как у тебя удобнее. Берется ножовочка острая, обязательно спирт, где я его делал. Все обрабатывается спиртом. Спирт незаменимая вещь, как всегда в хозяйстве. Ну да, не чистым, а 70%. Ах, весь запах на меня пошел. Сейчас нанюхаюсь. 70%, потому что 70% он как бы, ну, насколько, правда, не знаю, 100% не хочет. Да, 96-70% он просто, как сказали, тоже я смотрел, там довольно-таки украинский виноградарь известный, он сказал, что 90% консервирует, если есть какая-то болезнь, а 70% именно убивает. Ну, насколько правда, не знаю. Но как вот это хирург прямо, все так профессионально. Да, все делается на коленях. Аккуратненько. Оп, вот срезали. Это есть выбросили, контакт. да, водичкой. Просто полил водой. Да, просто водичкой, да. Потом я убираю кору, вот эту старую, было чисто. Можно вот подрезать ножиком. Это ты немножко вот эти заусенцы равняешь, Да, чтобы да. не было Но оно потом лучше заживает. задиров, чтобы не было, да? Ну да, как на яблонях, на груши, то есть, когда спилы делаешь, оно потом лучше заживает. Спиртом надо один раз обрабатывать перед началом только, Ну да? да, я обрабатываю. Ну и при один смене раз, следующего куста, Да. например. чтобы чисто было. Ну, Это так. просто обычная вода. Обычная вода. Не дистиллированная. Обычная вода, да. Ну вот я делаю, многие, ну, показывают в ютубе, вот так режут под почкой. Ну, я делаю вот, чтобы почечка была, как бы вот небольшое плечико. Потом чик. Очень вот, если будете делать как я, обязательно, потому что нож острый, пальчик будет. Бобо. Мгм. А многие говорят, что плечики эти бесполезны. Ну, я делаю с плечиками. Вообще разница какая-то для тебя есть или нет? Нет. Просто для удобства. Да. Вот видите, не нужно. Можно чуть-чуть подровнять, чтобы не было горбика. Хорошо, клинышек примерно сколько сантиметров длины должен быть? А я по-разному, у меня получается по-разному. Ну, вот тут, наверное, сантиметра полтора. Ну вот, все, вот оно видно. Ага. Да, то есть, большой не надо, вот получается. Все. Пенечку Да, вставляем оп, обязательно. и в Всё водичку с по медом. классике. Вода с медом, то есть, ну, на всякий случай, пока там отпилили. Это ты сюда будешь две прививать, Да. Одного сорта. Да, мускат блау. Это один сорт будет. В общем, на Зилгу, мускат блау. А вообще они как бы совместимы? Это нейра, зилгота, вот это нейра да, куст. это та Зилга, да. Да, это нейра кустик. Ну, неплохой тоже, ну. Для сравнения я сравнил мускат блау и нейра, и, ну, мне понравился. Кто-то режет профессионалы за один раз, ну. Ну, ты знаешь, я много смотрел профессионалов, они рассказывают про один раз, а сами делают и два, и три Не-не-не, при так, этом. ну, это надо. Дело в том, что есть люди, которые делают, ну, вот, ну, главное, чтобы не было вот. Ну да, ровненько. Да, чтобы было ровненько, да, посмотрели, ну, все, вот оно. Ничего тут такого нет. Все, водичку с медиком. Это обычный молоток. Ну, здесь еще есть нюанс. Просто вот смотрите, есть, скажем так, если уберу, чтобы было видно. Ну, здесь более-менее круглый. А есть вот так вот немножко, ну, как они называют. Яйцевидные такие, Да, да, да. И здесь будет немножко, ну, ровные края, надо смотреть, будет лучше срастание.
А кору ты немножко вот это убираешь. Ну я убираю, да. для удобства. Пасок отсечет, он хорошо. Ага. Все, то есть супер. И вообще в какой период эти прививки делаются? Ну, Ты мне говорил, что ты осенью делал. я и осенью делал в ноябре месяце. Угу. Вот мы показывали ноябрьская прививка. Это получается, как ее... Кадрянка. Ты ее привил, и она ушла Да, в я зиму. привил, закрыл все. Ну, как бы, смысл в чем? Чем теплее, тем быстрее срастание. И еще один нюанс. Я делаю, тоже смотрел голуба. Украинский тоже такой неплохой он селекционер. Он, и это самое. Я стараюсь делать на растущую луну. То есть, вот как сегодня идет у нас растущая луна. Не убывающая, а растущая. Ну, как бы, ну, я делаю так. Может, это какой-то у меня миф или что, но я делаю так. Ну вот. Там. Да, кстати, условия Минской области, Пуховический район. Сегодня у нас 9 мая. Вот мы так отмечаем так. праздник. Ну да. Вот Так, тоже водичка с медом. Да, я ну вот рассек, чтобы пасока идет. Ну просто можно рукой, можно черенком, ну без разницы. Так, потом еще забыл я один инструмент. Сейчас я с этой стороны сниму, как оно выглядит. Короче, вот так ножик загнали. Вот такая хирургическая операция. Моем и зараживаем. Ну да, я у крота такое видел. Тоже что-то там отвертки шли в ход. Да. Топоры, молотки. Да, у кого что. И вот просто элементарно делаем. Вот. Оп. Отверточкой раз. Оп. Все, вот он расщепчик. Все, загнал отвертку. Да. Это чтобы она не сходилась. Да, и вот просто я говорю, вот я почку делаю, чтобы почка у меня была. Ну, и все. И вот мы, оп. Так. И второй. Так, и надо, чтобы камбиальные слои сошлись, именно чтобы краешек был, да? Ну, она потом поправляется все. Ну, вот так вот. Смотрим, чтобы она... Все, потом поправляется элементарно. Все. А не надо было, может, больше немножко обкопать для удобства или зачем? без разницы? Ну, можно выкопать, но там уже корни идут. Ага. Там уже идут основные корни, поэтому вот обычный жгут, он перегнивает за сезон. Я вот в этом Ну, это году... типа льняная какая-то веревочка, да? Да, Или натурально. джутовая, что-то такое? Да, натурально. И все, и вот. И сейчас ты просто стягиваешь. Просто, да, абсолютно. Вот, просто чик. Оп. Сбился. Короче, если что-то сбилось в процессе, аккуратно Ничего поправляем. страшного. То есть, да, вот заматываем. Насколько туго вообще надо? Ну, Не чем слишком туже, ли там чем... будет, что пережало? Нет, чем туже, тем лучше. Немножко неудобно под наклоном было высажено. Все, потом завязываем. Она за сезон она перегнивает, натуральная эта веревка. Все максимально плотно на узел, и она сгниет. Да, Всё потом отвалится. вот берем просто. Это ты уже до плечиков подгоняешь немножко? Да, немножко подбиваю. Все вот. Элементарно вот делаем. Так, это просто бумажные эти полотенца, да? Ну, кто-то запихивает туда Ага. бумагу. Я не запихиваю. Я просто вот раз. Это вообще для чего? Чтобы земля не попадала? Ну да, инфекция там все это самое. Вот так вот. Раз. Почечку оставили. Так. И водичкой. Потому что здесь должно Чтобы быть... облегло хорошо. Облегло, да, и чтобы влага все время была. То есть влага это как бы... Кто-то... Я вот так делаю. А Я видел... еще глиной потом облеплют Ну, влажной. делал я глиной, я сейчас не делаю. Все. Все, вот, потом берем песочек.
А, оно так и остается, ты дальше ничем не уплотняешь? Все. А зачем? Ага. Все, вот, Так, засыпаем. вот такой результат у нас. Хорошо, и когда будет понятно, привилась она, не привилась? Почка пойдет, будет понятно. Неделя, две, сколько Ну, пройдет? вот, ну как, то же самое, как мы проращиваем черенки. То же самое здесь приходит срастание. Чем теплее погода, тем быстрее срастание. Ага. Все. Короче, мы потом приедем, еще покажем результат, когда оно проснется. Да, Это потом в я еще течение накрываю, лета. еще накрываю бутылкой большой. 5-литровой, там, ну любой накрыть, чтобы как парничок был. И все, присыпали. И... Так, сейчас надо будет накрыть бутылкой, да? Да, бутылкой накроем. Это для чего? Чтобы не испарялось или да, чтобы... эффект парника теплее. То есть именно на самой прививке будет теплее. То есть чем выше температура, тем быстрее срастание. Все ясно. Ну вот, как бы, вроде бы и не так уж и сложно, с виду. Ну нет, ну я попробовал, честно говоря. Я попробовал, у меня получилось. Ну вот я сейчас этим занимаюсь. Хорошо, сколько ты уже привил штук примерно? Примерно. Ну не примерно, я скажу точно. 2 кадрянки, потом это 19-й год. Угу. В прошлом году был привит элегант, ромбик, белоснежка. И все прижились? Все, да. Вообще выпадов не было? Нет, 0. Шикарно. Ну, можем показать, можем белоснежку показать, ромбик можем показать. Ну, сейчас еще пройдемся, да, посмотрим, да, какие ну, результаты. Вот такие вот результаты. Вот это вот элегант я брал у тебя. Угу. В прошлом году в мае я прививался, вот он супер, он вообще пошел один из лучших. Получается, он за год вот такое все Да, выдавил. ну, Мощные за год корни, оно выдавило. Мы ж снимали, он в прошлом году были по 3 метра лозы. У тебя есть там видео, посмотри, можешь, если что, вставить. Есть видео. Ну, я вставлю ссылочку, да, Ну. там 2 части, как мы были у Виктора на участке, там, в принципе, Ну, интересно, вот есть на что посмотреть. Это элегант. Это вот кадрянка, она уже 3-й год. Ну тут уж вообще, Мощага, да. тут она, конечно, я немножко ее... Так, Сейчас кусты пока- у тебя были укрыты землей, да? Ты Да, всю предпочитаешь землю, я укрытие закапываю землей. землей все полностью. Тяжело, да, трудоемко, но зато 100%. Никаких выпадов я не... Вот открываюсь с 9 мая, 8, 9 каждый год. Все как бы супер. Вот это Это подготовленный... низина. Это низина, мы снимали тоже про Да, нее да, кисляк, есть ролик, видео, да. короче, очень рвет, очень, Да, в общем, не я созревает в говорю. нашем климате. Красивая, но... Тоже под прививку Да, пошла. Вот это вот ромбик прошлогодний, тоже делал 2 череночка, один выпад был. На одном А, был с одной выпад. стороны не Да. прижилось, Вот с одной второй видно нормально. не прижилось. А здесь вон срастание, почки, все, он живой, красивый. Ага. Хватило на формировку. То есть, ну, нормально. Не успел я отрыть, вот посмотрите, что выдает прививка. Кадрянка. Не остановила ее в прошлом году, зажировала. Эта прививка была 2019 года в ноябре. На корень здесь Альфа или Изабелла. Ну и вся известна. Не могу остановить. Не знаю, Нормально наверное- привилась тоже, да? Да, ну вот она привилась. А ну, подожди, по-моему, здесь у тебя как-то результат кадрянки был не очень. Да, здесь она загорошила, но жир. Все-таки ну, подвой имеет, наверное. Ну, не знаю, подвой, ну просто вот почка, ну вот можно показать. Жирующая лоза, почка. Ну, здесь что-то будет, но почка неполноценная, скорее всего. Угу. Вкус будет удаляться, поэтому. Это белоснежка тоже привитой? Белоснежка привитой в прошлом году, да, черенками вот. А ты ее Видно. укрывал с подбонным и несколько слоев, да? Нет, Да, зимой. эту я тоже. Ну вот веревка, видите, вот веревки нету. Веревка сгнила, сгнила, всё да, нормально. да, то есть тоже вот пускает свои корни, хулиганит. Ну, вот что-то вот будет. видно, да, вот где было 2 прививочки, рожки такие. Да, вот Из они. каждого хорошо поперло. Ну, она вот самая плохая у меня была, она начала срастаться, я в мае прививал, срастаться начала где-то в конце июня. В конце июня я думал, что ничего не будет, но вот чуть-чуть вызрела лозы. Ага. Нормально. Все. Ну, ясно. Все прививки, которые, ну, пока все нормально. Это корни собственные пошли. Это уже корнесобственно. Тут Вот такие Байконур. ряды, вот Да, такие вот. масштабы.